Серьезно, конечно, ну ликвидация, понимаешь, ликвидация, нужно заканчивать, разговаривать о том, что там пьянство детское, это плохо, что это все, нужно просто ликвидировать. Вот как мы сейчас, допустим, буквально несколько дней назад в широкой балке вместе с милицией мы вырывали кусты конопли, 100, 105 кустов конопли вырвали, там вот таких вот, долгих, вот, как бы. У одного брыги таксиста, который сам не пьет, не курит. Детки там такие маленькие, хорошие. Жена, надеюсь, не знает про это ничего. Ну так она нам сказала, что не знает. Мы ей поверили, что она не знает. Трудно в этом не знать, когда у тебя в огороде 105 кустов конопли растет. Но мы не пришли и не говорили там, ой, как плохо, что вы коноплю выращиваете. Ой, как плохо, нельзя выращивать коноплю. А просто начали ее вырывать. Рвали и ее, бросали ее в мешок. Все увидишь на сайте, все это есть. Поэтому ликвидация, мой любимый фильм Ликвидация. Сейчас у меня такая профессия. Я не знаю, мультищелка-то есть такая профессия. Я имею в виду у общественников Потому что, конечно, милиция. У них у многих такая профессия под названием ликвидация. А у гражданских, наверное, у меня одного. Я больше не знаю. Николай я больше не знаю. Так помогают. Там, раз, два, три. Пять, а потом это оттонули. Просто последствия, наверное, боятся. Я не знаю. Я не знаю, почему. Ладно, давайте продолжим. Все-таки, ну, чтобы не отбиваться от общей темы. Еще немножко по блицу. Назовите ваш любимый напиток. Можно алкогольный и безалкогольный. А, алкогольный. Выпил свою цистерну. Выпил уже свою цистерну. Да? Водки, да все были любимые алкогольные напитки. Все было на столах то и было любимой. Ты знаешь, что такое профессия журналист Сколько уже журналистов бывает? С мая месяца. С мая месяца. Но ну, ты такой журналист, какой-то закрытый, да, журналист. Ты на тусовки не ходишь, на издание вашим мало кто знает, да? Ну да, ну как видите, мы с Майей вообще в принципе только начали работать. Хотя я тебе скажу начали. такого количества интервью в одном месте. Я не знаю ни одного из Ну, пожалуй, только журнал горожанин. Не, ну журналы. Журналы как бы специализируются на интервью. А вот э, сайты, вы можете да. сказать, что у вас больше всех интервью. И они качественные. Это я тебе тоже без нужной скромности могу сказать, что они достаточно качественные. Ты достаточно хорошо открываешь человека. Только никогда не пиши там в конце, мол, все закончим, не пиши в конце. Продолжение следует. Хорошо. Ну, я тебе Просто продолжение следует. Как бы пусть они будут... Или там пишет часть первая. Mm -hmm. со мной напишешь, часть первая. А встретимся там через полгода, напишешь mm -hmm. часть, mm -hmm. часть вторая. У тебя есть вот среди классиков этого жанра какие-то твои кумиры? Mm -hmm. К сожалению, нет. Кого ты знаешь тогда? -то? Mm -hmm. смотри, ты знаешь Агнесию Викторовну Виноградову, да? Винограда. Ну, это, я же еще раз говорю, это патриарх, это... Дальше, кого ты еще знаешь? Oh, кого, я ты еще знаешь... Я кого ты знаешь Не в Николаеве, кто берет интервью, кто работает в этом жанре. Ничего не знаешь? Я, да, я подготовлена абсолютно к... Ну, давай я тебе скажу профессии. пару фамилий. Если в следующий раз меня хорошо попросишь, я тебе даже могу книжку дать. Есть такой Дима Гордон, а, Дмитрий конечно. Ильич Гордон. Знаешь? Ну, читаешь его интервью? Ну, я больше программы просто смотрю. Раньше, по крайней мере, смотрела. Ну, вот его. Урмас Первый раз решил. Не слышала даже? А, ну, ну, ладно, ты, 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 сама хорошо, ты свой путь нашла. Давай, поехали, спрашивай. Да, поехали. Так, напитки спросила. Давайте еще марка автомобиля. Копейка моя любимая. Копейка моя. Копейка. Это была, наверное, ваша первая машина? Да нет, это уже, наверное, была третья или четвертая машина. Ну, так она как там ко мне пристала, как, как член семьи стала. Я ее из Германии пригнал, так я ее люблю и, и не хочу ее. Я давайте разъем а, На сегодняшний день вы единственный, наверное, издатель журнала «Горожанин» этого направления в Николаеве, правильно? У нас альтернативы нет, конкурентов прямых. Полно уже прямых и кривых конкурентов, конечно да? же, да. Давай о журнале мы потом поговорим, часть вторая. Часть вторая, тем более, о журнале лучше поговорим с моей дочкой. Она уже меня перещеголяла. Она начала свой путь. А я хочу я все-таки хочу поговорить о, о, о да, движении, о движении нашем. Да, Движение родителей против наркотиков. Ты уже родитель? Нет. Нет. еще. Ну будешь родителем, да? А знаешь, что Украина занимает первое место в мире по детскому пьянству? Не знаю, что -то. А знаешь, что у нас в Николаеве каждый день, каждый день умирает 2-3 вещи инфицированные. Каждый день. Ты уже не знаешь, да? Тут, конечно, ты и не знаешь, что каждый месяц регистрируется 150 человек. И с такой тенденцией, вот с такой тенденцией, мы-то уже как-нибудь догребем, которым сейчас по 50-по 40 лет, мы уже как-нибудь догребем там, сколько нам там осталось. А вот вы молодые. Через 25 лет хана будет в Украине. Хана. И вот президент... Наш, наш, пусть будет наш. Я за него не голосовал ни первый раз, ни второй, не третий, сколько там, раз четыре его ну, голосовать да. приходилось. Да? Ты голосовал за него? Нет, я всегда, если честно, против всех была. Тоже ты была всегда против всех. Ну не голосовал. Не мой это президент, но раз он уже сейчас стал, то ладно, наш уже президент, и вот этот его жест, когда он спалил наркотик, да, мощный? Угу. Да, сильный? Да. Очень сильно. Это тоже, да. это не борьба с наркоманией, понимаешь, взять и спалить, взять сделать закупку и спалить ее на, на глазах всей, всего мира, на глазах, ведь этот ролик крутили на весь мир. Это жест ликвидации, мне очень приятно, ты знаешь, я вот если бы завтра на выборы идти за него было бы голосовать, я бы пошел бы за него голосовать, потому что это, это жест мужчины. Там уже, конечно, начали там говорить, вау, там он не имел права, там акты не те составил, mm -hmm. то, не то. То же самое, как мы закрыли вот курительные смеси магазины. Вот когда придешь домой, включишь что такое курительные смеси и посмотришь, как мы их закрывали. Мы их очень жестко закрывали. Потому что там действительно тоже не хватало каких-то документов, актов, не хватало. чего то им, им можно было торговать. Mm -hmm. У нас тут посередине, посередине города 4 магазина. Yeah. Раз вы заговорили за украинское правительство, у вас на сайте, я видела, там вы выкладывали ваши друзья в этом проекте, помощники. Там была одна рубрика Те, кто еще о нас не знает. Было указано украинское правительство президента. Да. Да? Скажите, вы планируете прямо на них выйти? Конечно, однозначно. Однозначно. Ну просто проинформировать или прям заручиться ну уже с каким-то каким результатом уже. Хочется уже с каким-то результатом. Вот сегодня я же тебе говорю, это может каждый проверить сегодня. Уже есть какой-то результат. Сегодня уже не везде. Я не могу сказать, что все, вообще нигде не продают детям пиво, вино, водку. Но не везде продают. Вот мы были в парке Петровского буквально неделю назад. Водки вообще нет. В парке Петровского водки нет. Не продается водка. Вот, достижение, конечно. Это, это супер достижение. И детям не продавали. Вот дети у нас покупали там водку, как бы хотели э -э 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 купить водки, пиво хотели купить. Пиво не продавали детям. <сос Société> это же достижение. Конечно. Это супер достижение. Поэтому я думаю, что я не знаю, сколько времени еще дальше на это нам понадобится, чтобы вообще в городе не продавали детям вино, пиво, водку, сигареты. Это как бы, вот это уже будет называться ликвидация, не борьба, там, не разговоры. Что... Хотя, конечно, там мне все говорят, нужно начинать с семьи, конечно, нужно начинать с семьи, конечно, нужно начинать с воспитания, конечно, нужно начинать. Но я всегда здесь вспоминаю этот хороший фильм. Помнишь фильм «Операция И», когда Шурик на стройке? Конечно, когда он шашлык. Да. А тут ему что-то начинает рассказывать, видите, отсюда. Он ему что-то начинает рассказывать. Понял? А когда он достал лождину и начал его, этой лождиной шуровать, тогда он понял, тогда это воспитание. Ну так да. Что? Каждый метод хорош по-своему. Так что... Юрий Алексеевич, 2008 года, да, движение? Да. А, первые шаги, вот первое начинание, с чего, с чего вообще все началось? Самое первое начинание, это когда я сына своего отвез в реабилитационный центр для арк наркозависик на экскурсиях. Отвез ему, показал ему, что с ним будет, если он дальше не возьмется за голову, если дальше он не поймет, что просто курить траву, это все-таки не, не развлечение, а это серьезные могут быть последствия. Вот. Почему я так запомнил хорошо этот день, потому что это было как раз день рождения моего сына. И день рождения свое он провел в этом реабилитационном центре. Потому здесь очень много личного у меня. Когда мне говорят, какое ты имеешь, чего ты занимаешься этой темой, то мне есть что ответит по этому поводу. Хотя в нашем движении есть много людей, у которых дети вообще и не курят, и не пьют. У нас даже есть члены движения, у которых и нет детей. Вот только что была маленькая девочка, я забыл, как ее зовут нашего движения. Когда человек с головой, то и не обязательно нужны дети, чтобы понимать, что важно, что можно, что нельзя. Конечно.